Мы ждали этого мгновения. Так много зим и много лет. В щеке рукой прикосновения, губами влажными в ответ. Мы пережили столько горя в застенках тягостных, любя. В чужбине серой кляли долю, неверность трепетно храня. Мы шли друг другу, прорубаясь через страдания и года, от встречных судей подбиваясь, казалось, в бездну, в никуда. Казалось, дальше будет пусто. Любовь осталась где-то там, у той реки или захолустья, где так прекрасно было нам, где были первые признания губами, взглядами, душой, где мимолетные касания. Они спасали нас порой. Мы друг без друга, как две боли, как два оборванных крыла, два одиночества, две доли, едва сгорели не дотла. Мы столько много не сказали и накопили столько чувств, что враз в объятия упали, едва щекой коснувшись губ. И в этом сладостном полете, в безумстве искренней любви, мы, наконец, вернули что-то, что позабыли по пути. И в это чудное мгновение мы стали счастливы с тобой, поняв, как Божье откровение, что мы повязаны судьбой.